нету, висит вся в воде, Она на дно не А двигатель? Двигатель? Ну, я так не уточнялся, то, что лебедка с этого края лежит. Корма, получается, с того края туда пришла. старший помощник начальника дежурной смены оперативно-координационного центра государственной службы по чрезвычайным ситуациям в Одесской области, подполковник службы гражданской защиты Крицкий Александр. Сегодня 10 мая в 11 часов 50 минут на оперативный пульт оперативно-координационного центра главного управления государственной службы по чрезвычайным ситуациям поступило сообщение о взрыве и последующем горении яхты на территории Черноморского яхт-клуба в районе пляжа Отрада. По прибытию подразделений было установлено, что в результате взрыва осколки яхты разлетелись на расстояние в радиусе 50 метров. Также происходило локальное горение с несколькими очагами в разных местах на общей площади 20 метров квадратных. Яхта была длиной 12 метров, Яхта взрывом практически уничтожена. По предварительной информации произошел взрыв газовоздушной смеси. В настоящий момент работают специалисты по определению причины взрыва. К сожалению, в результате взрыва пострадал хозяин яхты 74 года рождения, который впоследствии был госпитализирован в реанимационное отделение 10-й больницы.